причетный до благой вести, до злисткой да, благой вести, хороших новостей. Христос воскрес, и мы воскресли, воскреснем и воистину по настоящему воскрес и живой сегодня вместе с нами пребывает. К нему обращаемся каждое утро. Хочу поприветствовать тех, кого увижу. У себя в трансляции на канале YouTube «Церковь Благодать», город Днепр, привет всем. Из Днепра спрашивают у меня тут человек, как у вас в Днепре. Ну, только что у нас э, э, отключили электроэнергию. Я знаю, во многих районах нашего города переживаем трудные, темные, военные времена, когда агрессия, когда разрушение, когда смерть, страдания людей. И мы верим в то, что Бог дает благодать для того, чтобы и утешить нас, поддержать нас, и дать нам истинную надежду во Христе Иисусе на будущее. Поэтому мы вместе собираемся, молимся вчера, верим, верим, что Бог слышит и отвечает на наши молитвы. Прежде чем я вас поприветствую, вот здесь у меня есть, подошли ко мне в конце служения и попросили помолиться. Жимочка, пани одна, перешла и говорит, помолиться, пожалуйста, за... Садоченко Александра, чтобы Бог исцелил его. У него остеонекроз левой челюсти, она у него гниет. Спасибо. Благослови Господь, исцели этого человека для своей славы, чтобы он уверовал в Бога живого. Благослови также и восполни все нужды твоего народа. Вот сейчас я особенно хотел подчеркнуть, у нас есть брат э, Роман Календа и сестра Наталья. И после э, ночного, субботнего, ужасного, жахливого, обстрелу, когда шахет упал у них во дворе, целый подъезд остался без, без окон, без света, без газа, и вот сейчас вот они, и, и машина полностью уничтожена. Поэтому там есть карта, пожалуйста, посильно поддержите, мы к тому и призваны, чтобы в это трудное время поддерживать друг друга, поддержите своими финансами, там очень много надо решать сегодня вопросы. Я приветствую Кристину, Марину Медведеву, Казакова Сергея, Григория Воловея, Руслана Гуленкова, Олег Волошин с нами, Виктор Дядько, Лина Сапай. Вот не всех я смогу прочитать. Лина Сапай, Шалом Христовый, Дмитрий Трубка, Михаил Бондаренко, Елена Демидова, Гри, Григорий Воловей, Сергей Калинин, Кирилл. Так, Олег Демиденко с нами, Германия, Юрий Кирлаш, Владимир, Виктор Дзюнич, Юрий, Барский Виктор и Елена Ивановна тоже пострадала в этом же доме. Поэтому помолитесь, пожалуйста, очень сильная была атака и повлияла на, я думаю, очень сильно. Ой, благослови Господь Валерий Коверниченко. Марк приветствует церковь, как у вас в Днепре. Как у нас в Днепре, хотим, чтобы, чтобы это было такое было в Москве. Вот я думаю, что тут у нас, у нас общее желание, чтобы, чтобы они тоже прочувствовали те проблемы, которые сегодня неописуемые проблемы словами, которые они принесли в Украину. Так живем, продолжаем. Всю ночь дождь, были обстрелы, и слава богу, что не было попаданий молимся, продолжаем молиться, чтобы эта война безумия, это, чтобы закончилась. И каждый день мы читаем Библию. Сегодня мы прочитываем 2 Петра 2 глава в Новом Завете. И в Ветхом Завете книга Исход 25-26 глава. Читаем вместе. И легче читать вместе, понимать тоже. Один человек, он может неправильно вместе. Вот вместе и получайте необходимые для всех ответы есть у Бога. Поэтому говорят, вот как вы все время одну и ту же книжку читаете. Потому что это книга жизни, не только о жизни, которая открывает нам принципы, там, дает нам заповеди, она сама жизнь. Это слово в нашей жизни исполняется. Мы сегодня читаем, как вчера читали о том, что Бог дал нам вернейшее пророческое слово и Духом Святым понимание того, что там написано. Только Духом Святым дается истинный ответ. И вот здесь во второй главе первом стихе написано: были же в народе и лжепророки, как и у вас, будут уже учителя, которые ведут пагубные ереси, отвергаясь искупившего их Господа, навлекут сами на себя скорую погибель. И многие последуют их разврату, и через них путь истины будет в поношении. Вот написано, как про сегодня. Написано, что и в древние времена были лжепророки, которые рассказывали свои мечты, рассказывали свои сны, хотели, хотели, хотели показать себя. Вот как написано, что дьявол, он отец лжи, и нет в нем истины, и он все время говорит свое, свои. Истина есть только во Христе. Искупивший Господь нас, это единственная наша надежда. Но будут люди, которые будут использовать это слово, будут использовать Библию для прибытка, для того, чтобы увлечь за свой людей. А там, где люди, там и деньги, там и власть, там и уважение, почет такой, знаете. И это все приятно для нашей плоти. Мы должны быть очень аккуратны и осторожны к Ересе. Ереси – это то, что уводит нас от пути Господня. Поэтому не следуй за большинством на зло. Здесь написано, что многие люди, многие последуют их разврату. Что это все по плоти. Это все, здесь как написано, и из любостяжания будут уловлять вас льстивыми словами. Очень, очень приятные слова могут говорить. Даже, знаете, как Господь предупреждал, что придут волки в овечьей шкуре. Внешне не скажешь вообще, надо, надо научиться различать. И для этого нам, для различия дано нам Слово Божье. И образы, которые мы имеем в Библии. Вот здесь написано и про Ноя, который не последовал за большинством. И за Лота, который попал в Содом и Гоморру. Но Бог и мучился там, в праведной своей душе. Мучился. Человек, который живет в этом мире и смотрит, вот как написано, этот праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе, видя и слыша дела беззаконные, видя и слыша, дела, мучился. И мы просим, Господь, выведи выведи нас из этих мучений, чтобы мы обрели от Тебя благодать и силу все преодолевать. То, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, Бог знает, как нас. Избавлять, Он от испытаний нам не дает, и в искушениях дает нам облечение. А, от искушения, а беззаконников соблюдать ко Дню суда те люди, которые оставили прямой путь, написано в 15 стихе, заблудились, шли по следам Валама, который возлюбил мзду неправедную, и Он был обличен в своем беззаконии, бессловесное. Ослица, проговорил человеческим голосом, остановила безумие пророка. осел больше понимает, чем некоторые, некоторые, которые называют себя пророками. Написано, что обещают свободу людям, а сами, будучи рабы своих страстей, похотей, желаний, амбиций, хотят построить карьеру за счет других людей. Бог не против того, чтобы вы развивались, но против, против насилия и против того, чтобы угнетать других людей. Вот написано, сами рабы, я а, говорят вам, вот у вас будет свобода. И лучше бы им не познать пути Господня, потому что по пословице и очень жесткие слова говорит Петр о том, что пес возвращается на свою блевотину. И свинья вымытая, вымытая, она опять ищет грязь. Поэтому человеку надо Иисус Христос, чтобы он возродил его к новой жизни, чтобы он перестали быть собаками, перестали быть свиньями, а были навсегда детьми Божьими и руководствовались не своей плотью и своими желаниями, а только Божьим духом, Словом Божьим, духом Святым, пребывали в Его Церкви, делали необходимые в соответствии с вашими дарами добрые дела проповедовали Евангелие, служили людям, поддерживали слабых, утешали тех людей, у которых, которые сейчас находятся в скорби. Для этого признал нас Господь. Поэтому лучше возвращаться на истинный и единственный верный путь во Христе Иисусе. Пусть Господь нам поможет. Также прочитаем, прочитайте, пожалуйста, уже, наверное, без меня прочитайте. 25-26 книга э, «Исход», который э, описывается, описывается ковчег из Киния Завета, построение ковчега из Киния Завета. И вот Моисей, Господь сказал Моисею, говоря, скажи сынам Израилю, чтобы они сделали мне приношение от всякого человека, у которого будет усердие, принимайте приношение мне. Когда мы делаем какие-то приношения, или когда мы делаем что-то ради, не только ради себя, а ради других, мы делаем это приношение Господу. Что такое скиния? и ковчег сегодня. Ковчег хорошо описано, это в послании к евреям, в 8 главе и в 9 главе. Говорится, что скиния, и так как э, заповеди, там, э, что, что было в ковчеге? Заповеди Господни скрижали Завета. Там была манна, которая, э, золотая чаша с манной и жезл Аарона. Все они сегодня свидетельствуют нам, об Иисусе Христе, чтобы Слово Божье, оно было записано в нашем сердце. Чтобы мы всегда помнили, как Бог питал свой народ и продолжает это делать и сегодня. Манной, с неба, даже в самых трудных обстоятельствах. И вспомним о том, что жезл Аарона расцвел, это Христос воскрес и дает нам надежду на вечную жизнь блаженную с Богом на небесах. Прочитайте внимательно, там есть много разных подробностей, много разных образов, и не достает времени говорить об этом много. Но помните, это все написано об Иисусе Христе, о том, что Он должен быть в нашем сердце, руководить нашей душой, и наша плоть тоже подчиняется Божьему, Божьей воле. И мы служим друг другу теми дарами, которые получили. Давайте помолимся друг за друга и примем участие. Примем участие в жизни тех, кто находится рядом с нами. Напоминаю, Роман и Наталья Календа, Наталья Ивановна потерпели от этого обстрела, поэтому их надо поддержать. Помолимся. Отец Небесный, мы просим Твое благословение на это утро, на этот день и на предстоящую неделю. Благослови чтобы закончилась эта безумная война. Благослови тот мирный план, который Ты приготовил для нас, Господь, чтобы это был справедливый мир, чтобы мы жили в мире и созидали Твою церковь. Благослови Господь всех Твоих служителей, где бы они сейчас ни находились. Восполни всякую нужду народа Твоего. Знаешь все наши нужды, все наши заботы и переживания. Отдаем, отдаем, в твои руки, зная и веря в то, что ты печешься о каждом из нас. Пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога от сообщения Святого Духа, да пребудет со всеми нами. И Божий народ скажет Аминь. Будьте благословенны. Хорошего вам и мирного дня.